Всем привет, дорогие друзья, с вами Умар. Сегодня мы с вами посмотрим Ван Хелсинг 3. Это такая диабло-подобная игрушка. Что про нее можно рассказать? По вселенной, в принципе, Ван Хелсинга. Что тут, какие у нас тут? У нас есть на выбор 6 классов. Протектор, собственно, типичный танк, меч, щит. Баунти Хантер, стрелковый класс, что-то вроде охотника на демонов в Диабле. Элементалист, типичный маг. Амбулист, это рога, наверняка. Инженер. Господи, экзоскелетон. Это механоид. Еще один стрелковый класс. Давайте выберем что-то более традиционное. Будем играть казуал, но нормально, давай. Абрахам. Почему бы и нет? Будешь Абрахамом. Ну что ж, давайте попробуем. Собственно, с оптимизацией игры явные проблемы. На записи она конфликтует, я уже вижу это по падающему FPS. Если все будет крайне плохо, то этого видео не будет. Посмотрим. Пардон, стори. I came to Borgovia to free the land from the tyranny of mad science. But the fall of Fulmigati was the spark that ignited the flames of the civil war. So I led the resistance against the military genius who tried to destroy us. I faced an army of mechanical monsters and defeated General Harker, only to suffer betrayal from my mysterious ally, Prisoner 7, who tricked me and obtained the most powerful artifact in the land, the hidden death of Koshai, the Deathless. Prisoner 7 disappeared into the depths of the other world, but I will track him down. It's not only about revenge, I'm a hunter. He is my nemesis, and he has a plan. The citizens are looking to me for guidance, but I must find Prisoner 7 first. It's a tough decision. Chaos reigns in Borgova. Warbands, gangs, and bickering political factions want to take power into their own hands. What's more, the city is plagued by the sudden appearance of the Cult of Seven, led by a mechanical monster, the Beastly Infiltrator. They break into Fulmigati's former laboratories and seize precious equipment. Evidently, my nemesis is behind all this, and it can only be the beginning of something worse. This time, I know which facility the infiltrator will attack next. A secret laboratory and a horde of monsters. Just like old times. Короче, идем на лабораторию. В принципе, игра вся заключается в том, что мы ходим с локации на локацию, зачищаем ее, убиваем боссов. Ну, на этом баста. Хватит. А то я уже чувствую, начинается вот эта вот музыка, вот эти вот запевы, ну его нахер. Рабы, сидеть спокойно, ничего не черкать. Собственно, пролет камерой над полками врагов. Лута и прочей ерунды. Ну, это, собственно, куда мы должны добраться, по идее, да? So, we have to clear out some cultists from a secret laboratory that was founded by the leading mad genius of our time, right? Yes. Why do you ask? Why should I help you out with this? Банша. It should be child's play for you by now. Nice try, but I won't release you yet. We have a nemesis to defeat. Can't blame a girl for trying. Собственно, за напарника у нас Банша. Леди Катарина. Мы можем обдутывать вот таким вот образом трупы. Бочонки и прочую хероту. Чё-то выпало.
лучше. Они стоят дороже. Как вы видите, у нас уже есть эквип, ну, по крайней мере, начальный. Here they come. This facility is swarming with abandoned research subjects. I should have told them earlier that I came only for the cultists. Вот пока я тут втыкал, короче, мне чуть пизды такие не отвесили. Scientists so obsessed with underground labs. They have the brains, but they lack the imagination. I beg to differ. Wouldn't that these creatures show plenty of imagination? In that case, they're just traditionalists. Да, еще забыл сказать, что игрушка абсолютно на английском языке, переводов ей нет. Выдержан это такой стиль киберпанка, но я на самом деле не фанат этого дела. Диабло-то я еще позаливал, поиграл, особенно в третью. Я ее прошел несколько раз, но это что-то как-то не впечатляет, что ли. Знаете, когда играешь в что-то лучшее, то кажется таким не очень. Это что такое? Бан.
младшу спасать. Ебана мать. What is this awful place? Straight out of the lab decoration overnight for lethal bad science. Dr. Frankenstein would be green with envy. А еще не видно нихера. Kill me. Kill me. Обоссан. We should kill her now. Before they resurrect her over and over again. The vial says, drink xeno acid for ultimate refreshment. Point refreshment. Что за point refreshment? Rage? HP? Непонятно. Сказали выпить, я выпил. Опа-на, это Heavy Sport нам еще. Ух ты! Хороший наверняка меч. 12-16, такой же показатель. Ой, не ставь. Ой, не ставь. Давайте поставим. Так. All this cat fur makes my eyes itch and water. Так, говорящий кот. Потрясающе. Stranger, we are trapped in this diabolical machine. Help! A talking cat? What the hell is going on here? We were kidnapped by mad scientists and put in this contraption called the mind modulator. It switches minds between bodies. Yeah, I'm bitten inside my cheek again. I hate this puny sack of blood and meat. Give me my claws and teeth back. Poor things. They got their souls ripped out and stuffed into another body. Admirably creative. We cannot be released until the ghost capacitor is replaced in the machine. You should be able to find a fresh one around the lab. Hurry! Их поменяли местами, короче. Девочка стала булавкой или нет? Нихера. Булгулака стал девочкой, девочка стала котом. Странная хуйня тут, короче, творится. Короче, я, наверное, пойду. Сидите, блядь, там и не отсвечивайте. Потому что... Ну чё я буду помогать? У меня тут своя атмосфера. Так, никого больше нет. And I thought you had banished me to the sorrowful pits of despair for reasons that I can't even... Don't get started with the theatrics. Why did they keep you here anyway? When I was captured, Harker imprisoned me in this secret facility. He used my blood to recreate the Contra Solis concoction. The what? A serum that protects the undead from the sunlight. A truly great notion if you want to build an army of vampires.
I have so many questions to ask you. Дякую. But first, let's get you out of here. Be careful. If you follow the corridor to the east, you'll find some armed cultists under leader who've been wreaking havoc around here. Ладушки, ладушки, пойдем отсюда. Похоже на замок Дракулы. Немножко. Through the gate, quick! Watch out! You'll break the vials. Take the serum to the master. I'll join you later. Подожди. They are escaping. We must capture their leader alive. Otherwise, we'll never find out what they're doing. We'll never take him alive. Давай драться. Соответственно, тело, выносливость, какая? Dexterity — это, по-моему, выносливость, если я не ошибаюсь. Willpower — это сила мысли, и Lucky — это удача. Соответственно, Body влияет у нас на хитпоинты и мили дамаг, то есть такая сила и выносливость в одном. Dexterity, подождите, Dexterity — это, по-моему, же ловкость, нет? Да, это же ловкость. Давайте ловкость. Нормально, значит, все. И скиллы. Да? Круто. Так у меня была все это время защита. Ну, дерьмово делать что? Наверное.
Package delivered. The interrogator is ready to begin. I don't want to miss the screaming and the begging, so please, hurry up! Хорошо. Собираем, значит, все, что на это самое. Наворовали. Вот это... что это вообще такое? Непонятно. Какая-то аугментация, наверное. Тип? Давай новый шлем. А дефенс тут повыше. Magic Shield. ХП пониже, Protection пониже. Хер его знает. Давайте не будем тогда его трогать. Вот это вообще хорошо прибавляет. На Lightning бонус и Fusion. Давайте вот этот вот Fire, да? Fire Damage, вот это вот убираем. Ставим вот сюда. Ой. А как мне открыть этот сраный гейт? Там где вампир сидел. Вот это интересно. Пошли пообщаемся. Ладно, тут мы уже все равно все зачистили. А эликов у меня не осталось. Да блин, тут еще что-то не прокачано такое. А бы кто знал как. Давай я ауру качню. Че ты, блядь? Не? Не хочешь? Не хочет. Эй, я что-то не то прокачал. То есть, точнее, я что-то прокачал неожиданно. Ну ладно, ну и хер бы с ним. Прокачал и прокачал, что теперь? Но это не обязательно. Let me just savor the grandiose moment when the vampire was saved by a monster hunter. Get closer. Get your face smashed in. Seems like this gentleman is in a cheerful mood. Who are you? And how did you end up here? I'm a daywalker, just like your friend over there. With one small difference. I slay vampires. I'm also an expert swordsman, who... Oh, this is the bloodsucker who was sent to prison by the city council for petty scams and not paying taxes. Ghosts, vampires, vermin is vermin. Say what you want, but I promise you, you will be dead by dawn. I'm already dead. I'll say no more. Это правильно, я б тебя выпустил, чувак, ты молодец. Чё, тебя тоже качать надо, да? Давай на раз. На два, и Devil Power тебе накинем еще. Все, скиллы же у тебя не качаются. Ну, точнее, я же их качать не могу, правда? А не могу. Passive Shield. Magic Item. Милишка, Range. Она, у тебя, кстати, вот так. Ты давай, ты будешь в Range тогда. И по ассисту. Посмотрим, куда этот вампир пошел.
с вами мне уже не пообщаться, ибо я отказался от вашего квеста. Так. А вот туда еще путь есть. Все, тогда пошли, что париться. Выпустили вампира, да и выпустили, хер бы с ним. FPS, кстати, дико проседает, но без записи тут стабильных 60. Хм, странно, он как-то работает при подняками. Очень странно. И черт возьми, какого... Музыка так орёт постоянно. Может, я, конечно, поздно это заметил, но да ладно. О, господи. А вы дальше, да? Set something in motion. That's never a good thing. You are finally starting to grasp the intricacies of weird science. Enough of your sarcasm. Успокойся, наркоман. Я так понял, тут уже все разведано, мне надо чесать для телепорта. По-другому никак. Это тебя предлагают облутать, да? Угу. Так ты пустой. Совсем пустой. Так, ну ладно, уходим отсюда. Чё? Портал нам там не открыть. Больше ни с кем не пообщаться. Уходим отсюда. Ой. Странная игра на самом деле. Но я думаю, найдутся и фанаты. Потому что, ну, все-таки она выдержана в интересном стиле. Плюс это киберпанк, это все не так уж и просто. Central Hall. Погнали. А киберпанк это, ну, то есть тема, которая всегда интересна. То есть машины, люди, звери, всякие люди, кони, кролики. Ну, вы сами знаете продолжение. То есть, вот что-то такое извращенное на базе воспаленной фантастики и вселенной Ван Хелсинга. Я не знаю. Мне вот, например, эта игра не по душе, но я уверен, найдутся фанаты. Ибо вот для меня в этом жанре лучшая все-таки игра это Diablo 3. И пока что лучше не выходила. То есть, что бы кто ни говорил, но вот такое мое мнение. Пока что, но один из самых, я думаю, главных недостатков этой игры, это ее английская озвучка. Ну, то есть, английский интерфейс, английская озвучка. Для многих людей она будет очень и очень сложной в восприятии. Потому что далеко не все... знают английский, а потому что я услышал, ну, в принципе, тут ничего сложного нет, но все-таки. В этой вселенной хочется, знаете, остаться, вникнуть. А если не знаешь языка, ну, к сожалению, это не получится. Как-то так. Ага. Собственно, мы попали... Time to teach him a lesson. Ясно. Мы попали в главное такое помещение, что ли. И второе золотое кольцо. Так, ну-ка нахер. Мы попали в такую широкую локацию, с которой мы будем отправляться, судя по всему, на все остальные квесты.
Это как новый Тристрам в этом, в Диабле. Первой главы, разумеется. This reminds me of my army days. Ой, смотрю, много тут всего, но и денежек это все порядочно, что... Да ладно. Продаем или не продаем? Каким образом? Sell. Комплит Катарина, эквипта Катарина. Right click. Так я же нажимал right click. Ой, ладно. Чё ты не нажимал? Эти сапоги лучше переодеть. I might have something for you. Ну что же, собственно. Торговцы, кузнецы, да? Вернись обратно. Это наверняка улучшения какие-то. Кузнец там, пошли туда, пошли к кузнецу, подойдем. Нет. No, thank you. Bring me a hammer. I'm too busy. I'll fix anything. Так, хорошо. Спасибо большое. Я все равно в это вникать не собираюсь. Source. Forging item. Короче, три ресурса. Какие-то специальные айтемы, да? Я так понял, это не то. Это просто камни в оружие. Это нужны какие-то отдельные ресурсы, которые хер знает где добываются, или нам потом расскажут, в крайнем случае. Тут квестяки, куда мы будем отправляться, неписи, с которыми можно пообщаться. Вот, ну, с тобой, судя по всему, мой друг вампир, мы пообщаться не можем, да? Но, собственно, мы его освободили, и теперь, вот, как вы видите, он находится где-то здесь. А поменять мы его, как этот самый... как... помощника мы его можем взять? Судя по всему, нет. Леди Катарина будет с нами шататься. Ну, по крайней мере, пока что она будет с нами шататься, как наш основной и единственный спутник. Как-то так. Что ж, дорогие друзья, сегодня я вам постарался показать, немножко рассказать про то, что я знаю. Немножко показал геймплей. Van Helsing 3. Знаете, я поиграл, как я уже говорил, во все части. Собственно, первая была довольно интересная. Она вышла в 2011 году. Потом, через 2 года, в 2013 году, вышел Van Helsing 2. Он был крайне интересен. И по сравнению с той же, с первым Хелсингом, он был, ну, более прогрессивным, знаете ли. А сейчас я вот смотрю, знаете, даже по интерфейсу, как бы по древам развития, по всему этому, Van Helsing 3 недалеко ушел, ну да и по графике тоже. Я вот запускал его на хае, и то есть он недалеко ушел от того же второго Van Helsing'а. Сюжет, да, но по механике ничего не поменялось. То есть если вот сравнивать даже ту же Diablo, я вот игры одного плана, поэтому я их и сравниваю. Если сравнивать ту же Диабло, что первая, что вторая, что третья, отличается кардинально. Шаг эволюции там заметен даже невооруженным глазом. А Диабло 3 до сих пор считается одной из лучших игр такого плана. Поэтому, ну что ж. Мой вердикт на этом. Без сомнения, кому-то эта игра понравится, потому что и вселенная, я чувствую, тут прописана. И, собственно... классов обилие, и позадротиться есть где, и вещей куча можно нацепить, и прокачки куча, и скиллов нормальным планом, то есть и пассивок, и активок, и прочего говнеца тут, ну, навалом, да, вот, перки, даже и перки есть, типа, на мать, ну, то есть перки были и в Диабле, помнится, да-да-да. Любил я в
Диабло на крестоносца своего ставить там перк на ношение двуручного оружия в одной руке. Было круто. С легендарным двуручным мечом бегал какое-то время. Было круто. Что ж, дорогие друзья, всем спасибо за просмотр. С вами был Марс. До новых видео. Всем пока.